Новый приятный поворот в судьбе уже известного на всю Россию байкера Радихана Азизова. Он лишился 2 ног, но как бы это прозаично ни звучало, уверенно передвигается на своих 2. Мужчина тренируется, в короткие сроки привык к протезам и почти не пользуется костылями. Из-за отсутствия ног ему пришлось продать свой байк, но желание помогать людям сильнее жизненных обстоятельств. Он приобрел себе квадроцикл на вырученные от продажи мотоцикла деньги, а недостающую сумму добавили неравнодушные люди. Я платформу под себя сделал. Я переделал платформу, сзади кофр поставил, как на мотоцикле бывает вот так. Нормально. Все сделал под себя. Нет. Переключение скоростей тоже переделал. Все вниз только делается. Не так, как обычно. Один вниз, а остальные 5 наверх. А здесь все вниз. Это для того, чтобы легко было переключать скоростя. У меня же здесь ремешки на протезе. Если вверх делать, у меня не получится. Он оттягивается, протез. А так все вниз, отлично получается. Главной целью своей жизни Радихан считает помощь одиноким пожилым людям, многодетным и малообеспеченным семьям. У него есть целый план действий. Что в планах? Сейчас я хочу, скорее всего, сегодня я хочу видео заснять, опубликовать в Инстаграме и попросить, чтобы сделали репост по республике. Если кто-то знает где-то одинокие дедушки, бабушки, многодетные, малоимущие семьи, тоже у кого нет возможности, родственников, чтобы помочь что-то сделать. Там крыша протекает, двор там заваленный, забетонировать надо или что-то. Узнавать о таких людях, потом собирать ребят и ехать, смотреть, что надо им починить, что поменять. И делать сбор, обращаться в администрацию, обращаться к Зелимхановичу, главе республики. Вопрос с переселением его на 1-й этаж с 3-го до сих пор остается открытым. Полученную от государства квартиру уже выставил на продажу. Но пока нет суммы, которой бы хватило, чтобы добавить на новое жилье. Елена Черенкова, Савелий Зангеев, Осетия Ньюс.